На протяжении многих веков нашим предкам ингушам приходилось постоянно защищаться от посягательств многочисленных врагов, и в такой неспокойной напряженной обстановке, если они хотели выжить и иметь свободу, они должны были быть одновременно пахарем, пастухом и воином. Их в любой час мог призвать к бою огонь тревоги, зажженный на вершине горы или башни, и тогда решался извечный вопрос – пасть или победить, но каждый бой не обходился и без холодного оружия, и этим оружием иногда являлся топор. Долгие годы он исправно служил людям как в хозяйстве, так и на войне, и поэтому в рубрике «Культура Ингушетии» пойдет речь о эволюции топоров. В очень давние времена, еще в эпоху палеолита, так называемый каменный век, человек придумал для себя орудия труда. Делал он их в основном из камня, поскольку для него, по его понятиям, по тем временам, камень был самым крепким материалом из всех существующих на Земле. В эту эпоху зарождаются всевозможные мифологические мотивы, когда герой какой-то, очень сильный герой, рождается из камня, поскольку камень считается, как я сказала, самым крепким материалом. И вот человек придумал делать себе орудие труда с помощью сколов. То есть он одним камнем отбивал, делал сколы на втором, и тем самым, затачивая какие-то определенные углы, потом приспособил этот материал для того, чтобы соскабливать, там, допустим, с кожи мясо, для того, чтобы что-то рубить, для того, чтобы использовать в быту. Если задуматься, то много веков назад этот простейший и в то же время удивительный предмет был не просто орудием труда для первобытных людей или инструментом, но и символом величия и могущества. Как правило, сначала их использовали просто в руках, а потом привязывали к древку с помощью сухожилий или сырой кожи. В общем, вот таким образом человек приспособил камень себе под топоры, так зародилось первое орудие труда у человека — это топор. Далее топоры начинают постепенно трансформировать, в смысле совершенствоваться. Человек уже научился их делать более совершенными, то есть вот так вот шлифовать. Это же, конечно, спустя очень много веков он научился их так шлифовать. Сделал даже, видите, специальный желобок для того, чтобы сюда легче было привязывать древко. Потом его обвязывали опять-таки сухожилиями или же сыромятной кожей, полосками из сырой кожи. И вот таким образом человек усовершенствовал свое орудие труда. Позже, уже когда человек перешел в бронзовый век, шлифовка достигла совершенства. Посмотрите на эти совершенные формы. Форму отверстия. Представьте, что это отверстие древний человек делал с помощью кости. Бралась кость, туда насыпался песок, и очень много часов работы вот такое вот красивое отверстие человек мог сделать. Каменные топоры – это наиценнейшие предметы того времени, сделанные руками древних людей, положившие начало созданию современного топора. И со временем каменный топор все больше приобретал форму инструмента и становился орудием не столь универсальным, а используемым лишь только для определенных целей. Вскоре человек открыл медь, потом начали создавать бронзу. Так получилось, что уже в это время люди, когда узнали бронзу, начали ее применять для не только орудия труда, но уже и оружия. И оружие это в основном боевые топорики. Как правило, они были литые, то есть формочка заливалась бронзой, определенная формочка. Постепенно эти бронзовые топорики достигли очень красивой формы. Они довольно тяжелые на вес, поэтому в качестве метательного оружия они не подходят, но вполне хорошо рубили, как говорится. Их использовали и в хозяйстве, их использовали и на войне, но получилось так, что именно военное дело, именно военные столкновения и послужили толчком для развития дальнейшего бронзолитейного дела. То есть люди начали совершенствовать свое оружие, перенимать их друг у друга. То есть если происходили стычки, то народ, который для себя открыл более совершенную форму оружия, их трофеи попадали к противникам, и противники тоже также учились потом делать бронзовые изделия. В средние века с развитием кузнечного дела в его конструкции появился обух, куда было удобно вставлять топорище. В то же время стали изготавливать кованые топоры. Постепенно мастера научились создавать наиболее эффективные инструменты, грамотно сочетая такие параметры, как линия удара и центр тяжести. Форма рукоятки приобрела легкий изгиб.
Далее все-таки форма их совершенствуется, она становится красивее, начинают покрывать декором их. Дело в том, что боевой топор, он становится как бы потом уже даже культовыми топорами, то есть их могли использовать в каких-то религиозных обрядах. И для этого украшались различными орнаментами. Орнаментами еще украшались и для того, чтобы силой этого орнамента, этим заклинанием отпугнуть врага или же поразить его на расстоянии. Ну, например, могли изобразить зигзаг. Что значит зигзаг? Это один из первых орнаментов, который мы можем найти на боевых топорах. Это символизировало молнии, то есть метательные молнии как бы на расстоянии могли там повергнуть по их представлениям врага, и потом они уже, конечно, завершали свое дело физическим контактом, то есть боевыми действиями. Боевой топор по эффектности сравнивался с саблей, и изготовление топора обходилось дешевле, чем изготовление сабли. Высокие боевые качества топоров позволили им занять важное место в эпоху раннего средневековья. Но, как рассказывает Тандила Заурова, не каждый воин обладал техникой топора, и если же у него это получалось, он мог выиграть в любой схватке. Постепенно бронза уже стала неактуальной. В стычках, где одна сторона владела железом, а вторая сторона бронзой, всегда побеждали те, кто владел железом. То есть железо, оно легче, оно прочнее, и топоры из железа более совершенны. Практически весь мир на тот момент переходит на железные топорики, и в их большом количестве они у нас представлены. Это топоры с двумя лезвиями, топоры однолезвийные, топоры с обухом как молоточек, топоры с обухом как клевец и всевозможные виды, очень много разных видов. Они тоже совершенствуются, и металл их совершенствуется. Кстати, орнамент на них практически отсутствует, поскольку уже люди поняли, что эта символика их не защищает только военное искусство. Как мы видим, инструмент, созданный для мужчин, добытчиков и воинов, прошел удивительный эволюционный путь, и вряд ли найдется какое-либо хозяйственно-бытовое приспособление с такой легендарной биографией, как топор. Если главным проклятием для наших отцов были слова «Да погаснет очаг в твоем доме», то поддерживали этот огонь, конечно же, не без помощи топора. И так становится понятным, что это не просто важная вещь, а инструмент, который хранил в тепле весь дом. Хавахулхай, Важималия Тутаров, Мусор Гагеев, Утро Ингушетии.